Итак, наконец-то дошел дело до обзора проходного узла межэтажного, то есть из чего я его сделал. То есть, ну, основную часть этого узла я делал из того, что было под ногами, по большому счету. Ну, у меня был ткань керамическая, каолиновая вата, базальтовая вата фасадная. И я докупил два листа силиката кальция именно на сам проходной узел, потому что я не хотел его исполнять из железа, потому что у меня немножко есть пунктик по поводу пожаров, и железо это очень хороший теплопроводящий материал, который, ну, грубо говоря, как бы там было не было, все-таки лучше избавиться от железа в проходном узле полностью и сделать его из такого материала, который тепло вообще не проводит. Высмотрел я, чуваки делали в Саваратове проходной узел в бане. То есть мне их идея очень понравилась. И, в принципе, я ее реализовал так же само. Только за одним исключением я полностью короб и все я сделал из силиката кальция. В связи с тем, чтобы избежать, как я уже говорил, скажем так, передачи тепла по железу. То есть, и очень интересный такой момент, то есть почему, например, вот этот узел, он идет квадратный. Здесь вот, как видите, есть вот такие вот зазоры. То есть они как бы вентиляционные и не дают трубе перегреваться. То есть не так, что там ее облепить туда-сюда, чтобы труба, она еще дышала при даче. Это очень хорошее их решение, потому что излишки тепла, когда, например, сильно перетапливаешь или еще чем-нибудь, они просто уходят, и труба не перегревается, и не выходит она из строя. То есть, ну, таким макаром она дольше чуть-чуть прослужит. То есть, как реализовал сам узел, очень просто. Отверстие квадратное, 60 на 60, по-моему, может, или чуть больше. Ну, вот, грубо говоря, так. Первый слой закатал вот таким макаром. Это вот керамической ткани, степлером прибил. Второй слой каолиновой ватой. Просто вот так обложил его со всех сторон. И уже в каолиновой вате был вырезан квадрат, вырезано отверстие под диаметр трубы с зазорами до 5 миллиметров, чтобы при расширениях труба не издавала всяких дивных звуков, особенно когда ты спишь, или, грубо говоря, просто тишина в доме, таких скрип. У меня такой момент был, я потом расширял, и чтобы труба не касалась проходного узла. То есть по 5 миллиметров отверстия больше делаешь, чем диаметр трубы. Дальше. На трубу просто вот она стоит, она никак не прикреплен, ой, на этот квадрат никак не прикреплен, просто делается вот такой вот квадрат. И туда опускается уже труба, собирается. И что есть? У меня в моем случае было вот это лишнее пространство. Я заполнил базальтовой ватой фасадной. Так я там короб делал дальше. То есть здесь один проходной узел, там второй проходной узел между крышей, то есть между балок, шифером и тому подобное. Там отдельный узел я будем рассматривать в следующем видео. Сейчас будем рассматривать именно проходной узел на выхода из дома в чердак. То есть здесь самая большая термонагрузка, то есть здесь очень большие температуры идут по сравнению с обычной, например, кладочной, обычной печкой, например, в которой идет вот такие спиральные рукава, где пока дым дойдет до самой трубы, то он там уже отдаст свое тепло в стены, в кирпич, и на выходе уже идет такой более-менее прохладный, поэтому, как вы видите, печные трубы некоторые служат там десятилетиями, и им ничего не бывает за счет того, что вот этот змеевик сделан, ну не вент-канал, а, ой, бляха-муха, как же он называется, печной канал вот этот, который идет змейкой. И там воздух остывает, и уже на выходе он идет еле теплый. Или же лежаки лежат, там пятое, десятое, он все равно дым остывает. Но, так как здесь выход камина идет, здесь идет, грубо говоря, метр трубы, то есть я радиатор специально не ставил, потому что
радиатор, когда ставится, это слабое место, там используется сварка. И вот эта точечная сварка, которая привариваются лепестки, эти ребра жесткости, которые дают еще там 2,5 киловатта. Это слабые места в этой конструкции. Со временем эта сварка может как бы давать там окислы, то 5-10, и в итоге может получиться там прогар. Я просто взял обычную трубу по шву, и дальше идет у меня разгрузочная площадка, а после разгрузочной площадки идет сэндвич-труба. Дальше здесь идет тройник. Для обслуживания у меня есть там специнструмент, называется, вот он у меня здесь лежит, вот, которым я обслуживаю. О, эта штука, по-моему, называется ежик. Хрен ее знает, как она называется. Уже забыл, точнее, когда я его покупал. То есть через тройник я чищу доверха, а ну, вот эту вот часть я не сюда никак, потому что здесь она не получится, не изгибается, а уже с самого камина. Не вермикулитовая, там плита такая идет, и я ее снимаю на 2 болтах, потом через шибер просовываю эту штуку ежика этого ерша, и как раз вот сюда доходит, и можно и дальше, и выше, прям с камина чистить. И все это дело, оно осыпается у меня здесь. То есть очень удобно зимой. Не надо никуда лазить там по крышам или еще. То есть вся обслуга у меня происходит на чердачном помещении. То есть, ну, вот это мое решение такое. А, как правило, этот тройник ставляют на 1-м этаже, делают в соседнюю комнату, ну, грубо говоря, камин в этой комнате стоит, в соседней комнате вывод идет вот таким коленом. И получается, как бы еще уклон такой делает, короб, как бы под уклоном, да, оно красиво. А уже в соседней комнате идет обслуга. Ну, как правило, ее там заглушивают, и никто там практически ничего не обслуживает, оно там хрен туда кто лазит. Потому что, вот, например, мой сосед сделал, я говорю, слушай, я говорю, ты, говорю, когда будешь себе камин чистить? Он говорит, ну, пока еще рано, туда-сюда. Но в итоге так посмотрел, говорю, обслуживать его, во-первых, неудобно, это просто капец, да. То есть, там, чтобы обслужить, там целое дело. А я могу спокойно его хотя бы, у меня было такого прошлой осенью, дрова были у меня все сырые, то есть еще плюс то, что мало того, что сырые, и еще не было дровесницы, ничего, оно все это под снегом, под дождем, и я этим всем делом топил, бляха. Ну, как практика показала, оно там такие хлопья нарастают, блин, и сыпешь туда порошок, сначала порошком эти хлопья, они как бы размягчаются ну, внутри канала, и дальше вот этой щеткой проходишь ее ежиком этим, и оно очень хорошо все осыпается. То есть поэтому тройник, вот этот узел, я его сделал на чердаке. Ну, как для меня это, ну, мне это очень удобно. У меня холодный чердак, то есть я не хотел делать мансардный этаж там. Это, ну, мне он не нужен, скажем так. Я сделал обычный классический холодный чердак с возможностью обслуживания. И как раз для того, чтобы можно посмотреть, в каком состоянии находятся трубы, то есть если где-то что-то не так, это все визуально видно. То есть для меня это удобно. Не знаю, кто как будет для себя делает. Ну, тоже говорили, что можно, типа, было бы еще короб сделать сюда, там туда-сюда. Ну, мне это не надо. И самое главное, почему я так сделал. То есть, когда улаживали балки, я провтыкал бляха-муха на вот эти моменты, где у меня будет стоять камин, и чтобы было совпадение короче, чтобы проход труба шла ровно. А потом, как практика показала, и хорошо, что я провтыкал, у меня получился камин чуть-чуть смещен, потому что здесь балка проходная. Я его просто вот, шагом там 60 сантиметров, раз, бац, блин, наложили этих балок, накидали, потому что как-то
об этом не подумал, когда заливался армопояс, делали закладные из проволоки шестерки на того, чтобы балки потом его закручивать вот так вот. И когда в армопояс впихали эти самые, там брат пришел, говорит, такой говорит, ну, говорит, давай, говори, каким расстоянием, шагом, говорит, а ты не в курсе? Говорит, не, я не в курсе, я, говорит, в этом безобразии не участвую, потому что если где-то неправильно что-то сделаешь, то я потом не хочу быть виноватым. Говорю, ладно, делаем шагом 60, а там уже как получится, все равно как-то это дело обыграем. И здесь я тоже здесь особо, когда делал крышу, не сильно не думал про камин, но хотя, как практика показала, надо об этих вещах думать еще на стадии укладки, закладки балок и всего остального. То есть, если кто будет строиться, обратите на эти вещи внимание. Но я обыграл ее тем, что здесь у меня вывел колено сюда, и у меня вот эта вот стропилина, она за счет этого вышла вот сюда и чуть-чуть смещена. То есть, ну, в принципе, все получилось неплохо. Дальше. Ну, в следующем видео я буду рассматривать, как я делал сам комин. Тоже очень интересные моменты по комину, то есть там уже нюансы на крыше, которые идут. Был сильный дождь, вода и шла вот так вот. Но это один единственный дождь, и он до такой степени был, это, ну, я бы сказал, это не просто дождь, а какой-то шторм. Во-первых, сумасшедший ветер, и вода так заходила, под вот эти все козырьки. Ну, у меня под крыльцом, там, я не знаю, там такая лужа стояла, что мама моя родная. То есть это, ну, это реально какой-то шторм был. Это, ну, целый день так лило, что мама моя родная, тут все плавало. И мало того, что оно везде все позаливало, так и еще вода вот здесь вот шла по вот этим вот нюансам до самого камина. Но я эти все нюансы хорошо, что прошел такой дождь, поустранял. И поэтому следующее видео будет, я буду рассказывать, как я устранял те нюансы. Лучше не делайте так, как я, ну, так, как я делал. Ну, то есть все нюансы постараюсь рассказать. Ну и теперь сам обзор проходного узла. То есть, бляха-муха, сейчас, наверное, надо было бы, чтобы я фонарик взял. То есть, взять, наверное, фонарика нету. Если так будет видно. То есть, это вот идет керамическое волокно, это каолиновая вата, это то, что под ногами было. И там не видно. Получается, вот сам проходной узел. Ну, в принципе, что-то еще показывать. Это вот для обслуги идет. Ой, вот эти вот вещи. Для обслуживания самого этого. Вот, о, как видите, вот это уже столько сажено нападало. Я уже здесь не лазил, наверное. О. Так, ну и можно заодно посмотреть, что там творится в моей трубе. О. Ну, как-то так. Не видно было. Так, ставим назад. Чистить я буду не сегодня, потому что здесь, когда чистить, то надо все это дело застилать, потому что и вот так вот оно у меня все здесь организовано. То есть здесь вот я планирую придумать какой-то материал, положить, потому что когда обслуживаешь его, здесь все-таки каолиновая вата, ну, ой, когда новое было, ну там чистенькое, беленькое, красивое, но тут когда начинаешь сажу трушить, то приходится потом ее пылесосить, все это дело. Дальше оно у меня приблизительно, тут не видно ничего, надо будет брать фонарик, все это дело. Такая штука. Все это дело я уже потом в следующем видео буду описывать. То есть, ну, принцип проходного узла очень простой. Обычный квадрат, вот это вент-зазоры, которые дают спокойно теплому узлишку воздуха выходить, и сама труба не перегревается. Это один из таких нюансов. Ребята, которые там, по-моему, в Ростове бани монтируют, реально классное решение. То есть, ну, они еще сюда
как бы такие вот заглушечки делали вот. Ну, я посчитал, что это оно вроде как бы и не надо. Но сделал ее как-то так. То есть, да, это лишнее, конечно. Получается керамическая ткань, калиновая вата, бляха-муха. И базальт, и потом только идет силикат кальция. Но опять же, говорю, у меня пунктик по поводу пожаробезопасности. Я реально, так как у меня тут все, ну, с дерева, все тут температуры и летом жарко, и маленьше, ну, грубо говоря, неохота, чтобы оно где-то перегрелось и, грубо говоря, сгорел дом. А это узел он очень ответственный, потому что от этого узла, э, скажем так, хорошо, чтобы просто дом сгорел, если чтобы ты еще живой остался. Ну, может быть все что угодно, поэтому на эти нюансы я обращал внимание. Ну, думаю, что тут, конечно, чуть-чуть перебор. Можно это вот эти вот вещи обычной минватой, обычной базальтом пройти и снизу придавить его пластиной из силиката кальция и не заморачиваться. Но так как у меня он еще стоит еще вот рулон, ну он у меня есть. Это все каолиновая вата, вот у меня он стоит, он у меня был. То есть и я его просто, грубо говоря, пустил дело. Ну, что ему зря стоять, что я его просто пустил делать дальше. Но можно было, конечно, и сюда позапихивать. Ну, думаю, это уже вообще извращение. Так что такое дело. Так что, кому было интересно, подписывайтесь на мой канал, тыкайте на колокольчик, для того, чтобы у вас приходило уведомление, что вышло новое видео на канале. Я буду стараться вас не задалбывать частым выпуском видео и не надоедать, если кому интересно. Так что подписывайтесь на мой канал, ставьте лайк. Все, до новых встреч.